Вот наш монумент. Сегодня в 10 часов здесь был маленький текес. Всего 20 человек разрешили прийти на праздник, на День Победы. Но хорошо, что у нас тут в городе. Наш город очень маленький, но мы все равно помним и чтим. Пока мы помним, наши отцы будут живы. А сейчас я хочу вам рассказать. Друзья, каждый День Победы, каждый год я вспоминаю одно и то же стихотворение. Я не знаю, оно меня берет за душу всегда. Я всегда помню День Победы. У меня отец Долженков Иосиф Ефимович был на фронте. И вот в День Победы я хочу рассказать вам маленькое стихотворение, вернее, большое стихотворение, которое запомнилось с детства. Я его специально не учила. Может, где-то я не все помню, но я расскажу его вам от души. Его написал Муса Джалил «Варварство» в 43-м году. В 1943 году он написал это стихотворение. Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили. А сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь шумел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда вовеки. Я слышал, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими слышал я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрел раздался резкий звук. Прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной, ребенок, мальчуган больной, еще не старой женщины. Она стояла ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня. Не надо умирать, я жить хочу. Не надо, мама. Терпи, сынок, терпи. Сейчас не будет больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живьем не закопал палач. Гром грянул, ветер сдвинул тучи, заплакала земля в тоске сырой. О, сколько слез горячих и горючих, земля моя, скажи мне, что с тобой.